Могода. По. Это сложно. Просто давай. Двигай ртом. Итак, ребята, всем привет! Снова на шоу «Без слов». Сегодня мы продолжаем наши уникальные выпуски, которые вы, надеюсь, смотрите, ставите ракетку, пишите комментарии и жмете самую любимую для вас реакцию в виде смайлика. Сегодня с нами снова девчонки. Саша и Ника. Не буду говорить подробно о них, потому что мы сейчас узнаем их на практике в нашем шоу. Расскажу лишь о некоторых правилах. У нас есть маршмелки, и у них есть задача. Каждый дается по 3 минуты, и они должны за эти 3 минуты угадать максимальное количество слов, которые я буду говорить. Не смейтесь. Противоположному участнику, кто долго не может угадать, объясняющему я даю маршмелку. Ну, в общем, мы начинаем. Кто побеждает в Суефа, одевает мои наушники первый. Погнали. Раз, два, три. Окей, мы передаем Саше наушнички, держи. Я подготовил супер крутой трек. Я нажимаю старт таймера, включаю трек. Картошка. Картошка. Мы не говорим вслух, мы объясняем по губам. Давай, скорпион. Фонтан. Пытайся губами прям показывать. Плавать. Что-то с водой связано. Домой. Скорпион. Блин. Домино. С. Давайте следующее слово, держи. Погода. Го. Г. Это что за знаки такие? Го. Могода. По. Едем дальше. Следующее. Стоматолог. Стоматолог. Лечить зубы. Стоматолог. Можно следующее, пожалуйста? Крокодил. Крокодил. Кро. Крокодил. О! Наконец-то, еще успеем последнее, давай. Цветы. Цветы. Цветов нам, пожалуйста, побольше. Что, А теперь скажи, какие слова были. Давайте перечислим. Второе было слово картошка, понятно. Это она не знала еще правила до конца. Дальше был скорпион. Она объясняла скорпион. Это сложно. Погода. Ты сначала угадала по, потом го, а потом ты такая, что-то морок, блядь. Могода. Ну ладно, окей, нормально, все равно. Итак, друзья, мы переходим теперь ко второму раунду. Вероника надевает... Вероника или Ника, кстати, есть? Ника. Ника, Вероника почему? у нас другая. Понятно. Это просто потому, что у нас другая Вероника или потому, что ты Ника в паспорте? С детства меня так называют. Все. Я включаю наш таймер. Я включаю ей сейчас трек, и Саша будет ей сейчас губами объяснять без голоса какое-нибудь слово. И я называю слова. Давай. Трансформер. Трансформер. Это сложно. Яд первое какое-то, нет? Ага. Танцпол. Трансформер. Трансформер. Да, ура! Есть, да. Дальше самолет. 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 Да. Она как будто прослушивать пытается через музыку. Черепаха. Черепаха. Повторяй. Черепаха? Да, это черепаха. Саша, не проговаривай вслух. Просто букву объясняй губами. Золото. Давай, просто, без голоса. Я могу даже без слов. У нас игра без слов и без действий. Мы объясняем губами. Просто давай, двигай ртом. Золото. Все, давай. Давай поем хоть. На тебе 2 сразу, пожалуйста. Дорогое. Следующее слово. Дорогой. Дорого. Давай следующее слово. Е. Следующее. З. Золото. Отлично. Давай, звезда. Свет. Звезда. Звезда. Звезда! Ура! Итак, у нас осталось буквально... Давай последнее. Последнее, да? Море. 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 Отлично. Мне кажется, там что-то проходит мимо, ушей. Все? Снимать? Да, ты можешь снимать.
Да, учитывая то, что Саша игнорировала половину нашего тайминга, все мои правила. Может быть, я плохо объяснил Я правила? могу съесть еще маршмеллоу. Нет, я могу съесть еще маршмеллоу. Я могу объяснить, почему я в целом хорошо угадываю слова, потому что в году 2014 на Ютубе был челлендж, который назывался Vice Challenge, и мы его очень часто снимали, и там нужно было вот то же самое, надеваешь наушники, очень громко музыку и угадываешь слова. Вот, поэтому у меня в целом уже выработалось это То есть, вот получается, угадывание Ника слов. не первый раз в таком подобном шоу, и, грубо Да. говоря, для нее это перезагрузка. Спустя почти 10 лет. Старушка Ютуба. Итак, ребят, все на этом шоу наше закончилось. Поблагодарим за участие Александру и Нику, что пришли к нам на огонек. Да, мы немножко потупили, немножко поиграли, немножко послушали крутые треки. А с вас, конечно, подписка, ракетка и любые реакции, комментарии. Все, всем пока, до новых встреч. Пока!